Думаешь вернуться? Нет, пока не думаю. Да нет, нахуй, не нахуй. Хатанга наша. А? Хатанга наша. Одна только. Да? Ну и да, я вижу одну. Наши. Да? Только двое стоит? Так она вот с этой стороны. Не-не-не, у меня тут кайф. Покажи, да, я попробую. Ай. Ну как хотите. Вот капризный пошел этот турист. Потом говорите. А, все? Больше не хватит. Порубали. Еще пома... А, это нет? Боюсь в сантехник попасть. Ебать. Нормальный костер же, Макс. Бодрствующая. Была Марина возможность, но она говорит, нет, я говорит, против Макса. Мало, ты что, спишь? Не так кайфово. Ну ты кайфуй потихоньку. Что ты Погладь кайфуешь меня громко? еще больше. Мало, что ты кайфуешь? О.